хорошо. Ну, это, ну, как бы понятно, что все так. Он всю жизнь любил Дульсинею, видел ее во всех знойных красавицах. Он в мечтах был всегда рядом с ней, воевал с великанами на ветряных мельницах. У него был один лучший друг, он ему пообещал остров. Раскатывая длинные пальцы, шел на бой верный друг Санчо Панса. Когда они воевали за любовь и вечные идеалы, и пока они воевали за любовь и вечные идеалы, Дульсинея устала читать телеграммы, растолстела ни много ни мало. Когда они встретились, он не узнал ее. Ну, это...